Дубль 2. Всем здорово, ребятки. Соуч, моуч, африкас. Играю против Санька. Это первый тур нашего нового чемпионата. Соуч Африка. Царь горы. И это первый тур против Сани из Италии. Сицилии, Италии. Я знаю, он хочет взять реванш за прошлый турнир, когда я с ним сыграл 2-2. И он хочет зареваншировать. Вот сейчас он может забить просто банку. И он ее забьет. 1-0. Ну, здесь я, наверное, ему проиграю, потому что, да, в том матче мне фартануло. И он меня давно не побеждал, поэтому, наверное, фортуна сегодня ему больше улыбнется. Ладно, ничего, сразу начинаю первый матч против супер-мега-топовского игрока. Но здесь должны забить, если повезет. Да, 1-1. Вот это уже нихуевенько. Здесь мы тоже ударим. Ой, блядь, вот это гол, сука, это топовский 1-0, просто фарт, нахуй. Просто охуенная банка залетела, красота, 1-0, блядь, мне еще бы партию выиграть, для меня и Саньком и ничья будет за радость, нахуй. 1-0, ребят, повели просто, закомбетчили очень быстро первую катку. Охуеть, я в шоке. Я думаю, чем дальше он будет более-менее рисковать. Не рисковать, не рисковать. Бля, здесь от угла будет. Да, от угла будет, бля, надеюсь, не попадет. Пым-пым-пым. Да, не попал. Блять, ну хуй знает. Сложно, конечно, так. А, бля, да, такой забьет, наверное. Да, опять я, блядь. Хуеверч, и опять 1-0 проигрываю. К сожалению. Две подставы, два гола. Бывает. Неплохой удар. Ну, я говорю, он сейчас не будет особо рисковать. Будет что, мои ворота разбивать. И углы, хуиглы. Да ладно. Эх, блядь, не попал. Ну сейчас он в угол попадет и все, я проебал, короче, 1-1 сейчас будет. Углы он любит, а такой шанс. Я думаю, он не упустит. Да ну нахер. Ну что, ударим? Блять, обидно, обидно. Очень-очень обидно. Забьется? Нихуя, не попал. Ну, блять, фишка помешала, я хуй знает. По-другому тут не ударить было. Подстава, такой должны забивать. Блять, обидно. Обидно. Прощаю, прощаю. Сука. Обидненько. Обидненько. Ладно. Что поделать, бля. На этом турнире такие прощать нельзя, ребятки. Нельзя. Почти забил. Так, у него ворота, блядь, нужно вот эти две фишечки убрать с этого. А, ну сейчас одну он уберет. А вторую уберем мы.
И уебем. Блять, подстава, сука, 2-0. Ну ничего. 1-1, ребят, становится счет. Ну да, легко отдал я ему эту партию вторую. Фартануло. Ну и простил, сколько я голов не забил ему, ебать, на пустые ворота. Ладно, 1-1, ребят, 1-1. Сейчас будет потихоньку к нему, походу, переходить. Фарт и, как это там говорится, инициатива. Ну ладно, похуй. Бля, забью такое от низу, нет? Не, нихуя. Здесь не фартит, блять, сука. Забьет охуею в эту дырку. Блять, пизда, вот это подфартило. Реально, очень подфартило, блять. Вот я говорю, сейчас фортуна будет к нему переходить. Что когда человек проебывает, потом вторую выигрывает, потом еще и начинает к нему перекатываться почему-то. Вот, видите, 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 что творит. Что творит, блядь, что творит. Ну это 2-2-2-1. Проебал. Молодец, красавчик. Ну чё, ребят, сейчас третью я тоже всосу. Потому что, блядь, уже и фортуна на его стороне, и уже... Не знаю. Здесь только фарт мне поможет ничью забрать. Только фарт. А так, походу, въеб. Я же говорил, он злой, он бешеный, он жаждет реванша за ничью, которая... Он вылетел нахуй за ничью. Он должен меня был сейчас обыгрывать, и он меня обыграет. Я же сказал это в начале игры. Потому что он просто зверюга, блядь. Ладно, ничего страшного. Еще 11 туров, ебать. Ну, а видите, мне нихуя не везет. Ему залетает какая-то хуета собачья с рикошетами, а мне почему-то нет. Ну, здесь, конечно, я ж бить не буду, ебать. Подстава сразу будет. Все, я больше без риска буду играть. Только бить, если... Я без риска, все, нахуй. Надо разбивать его хуйню, эту собачью. Залети, пожалуйста. Ну, пожалуйста, сука, я же просил, блядь. Это гол, блядь. Говорю, блядь, все нахуй. После первой фортуна, блядь, все, пропало нахуй. Ну, чё это пиздец, нахуй. Да, молодец, блядь, молодец. 1-0. Да, пацаны, блядь, просто пиздец не фартануло. Ну, ему очень повезло. Просто баночки не хотят закатываться в его ворота. Просто не хотят. Ну, это пиздец. Хуй такой забьешь, блядь. В первый повезло, и все, блядь. Просто все нахуй. Остальное все въебал, блядь. Блядь, пиздец, нахуй. Ну, говорю, все, фарт пропал. Фарт просто пропал.
Да дрочим уже этот гол. Ну, я проебал тут. Все, спасибо за игру. 3-1 я проебал. Уебище тупорылое.